Короче, всем привет. После поездки в Великий Устюг появился какой-то, может, слышно, тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык, странный звук. Вот. Чем быстрее едешь, тем быстрее там. Причем еще слышится звук где-то вот посередине машины. Этот вот тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык. И это все после поездочки до Великого Устюга. Там такая дорога, это просто жесть. Можете посмотреть, я выкладывал видео. И едешь, все хорошая дорога, потом хопа, тебе ямище. Неожиданно. Ладно, сейчас доедем до эстакады, посмотрим, что там. Вот на эстакаде. Что-то мне кажется, или машина стоит как-то криво. Ой, грязище. А я в светлых штанах. Что это у нас может стучать? Пыльник. Пыльник вроде нормальный. Комарье летает уже. Так, насос подкачал, там что там? Пыльник тоже вроде нормальный. Тут вроде тоже не порванный. Вроде все на месте. С этой стороны хуже видно. Нормально все вроде. Житель. Ничего не отвалилось за поездочку эту. Житель на месте. Ну, там дальше что смотреть? Дальше уже нечего смотреть. Фу. Так, вот это что у нас тут болтается так сильно? Шланг. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. О, ничего себе. Вот это да. По ходу дела я нашел причину. На колесо снимать. Блин. Мне сейчас перетрет этот. Это что у нас идет?
датчику АБС, наверное. Аккуратненько. Здесь этот провод хорошо держится, нигде не болтается. Ладно. Понятно. Блин, руки грязные сейчас. Короче, это колесо с водительской стороны, где мне подшипник меняли. И что же мы тут видим? Видим, что вот этот провод датчика АБС никак не закреплен. И вот что с ним стало. Ну давай, фокусируйся. О. И он по ходу дела истучал. Ну пипец. Тут вот тоже все истерто. Весь провод истерт. Вот такая вот фигня. Должен он был закреплен бы быть, вот как я понимаю, здесь вот. Вот в этой вот фигне. Но что-то этот чувак, который мне это все тут делал, не закрепил его здесь. И он хорошо так терся. Жих, и туда идет. Это он хоть все сделал нормально. Фу. Ух, пыльник-то какой порванный. Пыльник амортизатора. Дрин-дын-дын. Да. Где фокус? Пыльник амортизатора весь порван. Это, наверное, так и должно быть. Но видите, какой диск? В каком он состоянии. Чем вот это вот. Здесь-то где-то, наверное, на миллиметр. Ну, на 1,5, на 2 сточенная. А здесь такая-то бугорочек несточенный тоже. Колодки так вроде нормально еще. Еще там дофига их. Да, тут не видно. Че, из-за этого, что ли, меня так и стучало? Из одного этого проводка? Интересно. Надо получше закрепить. Так, диск. Диск он там полировала, детерла. И вот об эту, наверное, брякала. Балансировочный грузик так тык-тык-тык-тык-тык-тык долбила. Вот такая вот фигня. На нейтраль попробовать включить, да покрутить еще. Не будет ли ничего брякать. Так, где у меня ключ? Ключ у меня, блин, в штанах, которые я уже запачкал грязными руками. Нейтраль. Это вот ступица крутится.
Ступица никак не закреплена. Блин. По идее же должна быть закреплена быть. Короче, накосячил мне мужик, который делал, наверное. Не крутится ни хрена. На нейтрале, на нейтрале. Ну-ка, сейчас двумя руками пробуем. Не, двумя руками все хорошо прокрутилось. Только что-то не закреплена ступица. Точнее, тормозной диск на ступице. Но это фигня. Мне потом проще тормозные диски будет менять. Помню, до этого Тусан был. Тут вот 2 болта у него было закручено. Держали еще тормозной диск. Как я задолбался вывинчивать эти 2 болта. Это просто жесть. Тут попроще будет. Краем пыльника амортизатора вроде все норм. Все хорошо. Сейчас сделаю тут. Закреплю все как надо. Проедемся. Посмотрим, ушел ли стук. Блин, из-за этой ерунды что ли так стучало? Блин. Я думал, что и случилось. Ладно, все, давайте пока. Ну чё, в машине тишина. Ничего не стучит, это, оказывается, провод так сильно стучал. Блин, я на провод вообще не думал нисколько, что он так может стучать. Ладно, всем пока.